Всем привет! Сегодня у меня на переборке вилка под 8 колеса Manitou Elite 75 с ходом 75 миллиметров, что соответствует действительности. Знакомый принес вилку, немного запоздав, на пару лет, наверное. Видите, появилась вот такая вот потертость покрытия. Поэтому рекомендую вилки перебирать вовремя. Самое позднее это раз в 2000 километров, а лучше даже раз в 1000 километров. Что по этой вилке могу сказать? Вилка ниже среднего уровня, потому что она пружинная и эластомерная, но при этом имеет не пластиковые, а металлические с покрытием направляющие, как у нормальных вилок. Вот такие вот двухсторонние пыльники с двумя юбками. Также у вилки верхние пробки, они имеют резиновые кольца. И, соответственно, первое, что можно сделать с этой вилкой, это после того залить в штанины вилочное масло для лучшей смазки ног и лучшей работы вилки. Я использую фирменное вилочное масло. Можете, конечно, попробовать трансмиссионку для этих целей или даже моторное на худой конец. Приблизительно вилку надо залить около 40-50 миллилитров, так как есть вот столько свободного места из-за того, что ноги они не опускаются до дна вилки. Вот, дно находится здесь, а ноги опускаются до этого уровня. Значит, второе, что можно сделать с этой вилкой. Кстати, хочу сразу сказать, что перед переборкой обязательно снимите тормоза, будь то вибрейки или колодки дискового тормоза, и положите их отдельно, чтобы на них не попало никакое масло или смазка. Вот, и вы не остались без тормоза при первом выезде после ремонта вилки. Вилка также имеет вот такой вот закрытый неудобную направляющую для гидролинии. Будь то моя вилка, я бы, честно говоря, вот так вот сделал бы разрез, чтобы она получилась открытой, и не надо было мучиться каждый раз с откручиванием тормозной ручки с руля. Значит, так, второе, что можно с этой вилкой сделать, это поставить сюда полноценный регулируемый масляный демпфер вот такого плана. Это от вилки Dart RockShox. У меня они есть. Если вам надо будет, то я смогу вам помочь с установкой или приобретением. Значит, для установки этого демпфера необходимо было рассверлить нижнее отверстие в ноге, чтобы втулка демпфера она могла стать на свое место и быть закреплена вот этим вот кольцом снизу. Второе, что надо было сделать, это изготовить вот такую вот шайбу упорную, которая упирается в дно штанины. Вместо рокшоковского болта стандартного демпферов надо было изготовить вот такой вот болт с двумя резьбами. Ну, соответственно, это все делалось на станке, на специальном оборудовании. Флажок демпфера в этой вилке не получится установить, вернее, его получится установить, но будет крайне неудобно регулировать, так как дно оно утоплено и остается только
несколько миллиметров этого флажка. Если вы возьмете более длинный от других моделей RockShox, то вы сможете тогда регулировать его без проблем. Но его можно заменить шестигранником на 2,5 мм и при необходимости подстраивать отскок. Значит, какие еще нюансы были с этой вилкой? Кроме стандартных ключей для разборки, это шестигранник на 6, 4, 2 мм и торцевого ключа на 20 мм, понадобилась вот такая вот отвертка плоская. Вот. Так как направляющую нельзя было выкрутить из-за того, что шестигранник на 6 он прокручивался. И я воспользовался этой отверткой, просто забив ее сверху. Вот. И после этого вставив шестигранник и прокручивая сверху и снизу по часовой стрелке, заметьте, по часовой стрелке откручивается, потому что направляющая, она закручена изнутри, вот, и выкручивается внутрь, имеет правую резьбу. Таким образом я выкрутил эту направляющую. Уже таких мучений не будет, так как установлен демпфер, который имеет металлический латунный болт. Третье, что можно сделать, это поставить в эту вилку воздушную пружину. Но это будет в другом видео про подобную вилку. Так что подписывайтесь на канал, ставьте отметку нравится, если видео понравилось. И всем желаю веселых покатушек, крепкого здоровья и хороших вилок и амортизаторов. Пока.